поза. Hey, people! Женя, помашите нам. Ты умеешь свистеть? Нет. Так, кто умеет свистеть? Нам нужна Китнис. Училась почти. Мы находимся в лесу. Да, мы находимся... Голодные игры сейчас будем снимать. Я только устала за этим занятием. Эй, мы здесь. Так, все, давай, снимай. Я только застала за этим занятием, когда вас попкорна. Вы поняли, о чем я. Давай, просвисти еще раз, Китнис. Разговаривать священно. Просвисти еще раз. Давай, я жду. О, молодец, да, круто. Вот. Мне кажется, птички то же самое. Лиса. Стойте. Нет, это не Китнис. Такое не повторят. Что-то похоже, да. Ну, я думаю, все, хватит, да?